Здравствуйте, уважаемые зрители! С вами программа «Честный разговор». В ней мы вместе с экспертами и лидерами мнений обсуждаем самые важные события региона. Честно и с разных позиций. С вами в студии Ирина Ефимова. Уже второй день идет голосование по поправкам в Конституцию России. В Якутии работает более 800 избирательных участков. По решению президента Владимира Путина голосование продлится неделю, до 1 июля, чтобы избежать скоплений граждан и сделать мероприятие безопасным. Проведем общероссийское голосование по принятию поправок в Конституцию Российской Федерации 1 июля 2020 года. Я очень прошу Эллу Александровну и Анну Юрьевну уделить особое внимание вопросам обеспечения безопасности. Повышенные меры защиты от инфекции, возможность голосовать на дому и по месту пребывания, работа волонтеров и наблюдателей – все это делает общероссийское голосование по поправкам в Конституцию уникальным событием. Как якутяне могут проголосовать, не рискуя здоровьем, и какие стороны задействованы в этом процессе, обсудим с нашими экспертами. Тема сегодняшнего выпуска – Конституция 2020. Как это будет в Якутии и России. Чтобы понять, как общественно значимые события влияют на настроение граждан и осмыслить происходящее, социологические службы регулярно проводят исследования. Старейшим российским исследовательским институтом в сфере социальных, политических и маркетинговых опросов является Всероссийский центр изучения общественного мнения, ВЦИОМ. Как россияне относятся к голосованию по поправкам и самим предложениям, спросим у генерального директора фонда ВЦИОМ Константина Абрамова. Константин Валерьевич, здравствуйте. Добрый день. Константин Валерьевич, ВЦИОМ проводит ряд исследований, которые связаны с голосованиями по поправкам. И вот если судить по ним, то как вообще россияне относятся к предполагаемым изменениям? Вы знаете, в принципе, эта дискуссия в обществе идет очень серьезно. Россиянам этот вопрос интересен. Он затрагивает основные области жизни наших граждан и их интересы. И, соответственно, могу сказать, что самое большее внимание и, более того, наверное, поддержка вызывают те поправки в Конституции, которые затрагивают социальную сферу. На первом месте, по нашим данным, которые мы собирали в течение нескольких месяцев, как только президент заявил о том, что действительно нужно вносить определенные изменения в Конституции. Мы тестировали, что люди хотят, потом тестировали предложения рабочей группы и уже конкретные формулировки, которые уже рабочая группа внесла, и потом приняла Дума, и сейчас вот мы смотрим их и голосуют на них граждане уже на избирательных участках. Могу сказать, что на первом месте идет вопрос по медицинскому обслуживанию, по доступности и качеству медицинского обслуживания. И самое интересное, что вне зависимости от пандемии, еще до того, как этот кризис пандемический разразился в нашей стране, наши граждане стали на первое место именно эту поправку к Конституции. И вообще социальный блок, он действительно очень актуален, потому что задевает те области жизни, которые на самом деле могут произойти изменения, наши граждане могут эти изменения заметить. И в принципе их ждут. А по вашим исследованиям, какой примерно процент россиян готов поддержать эти изменения? Знаете, мы делали исследование наше несколько дней назад, это начало недели. На начало недели мы говорили о том, что, наверное, из голосующих где-то будет 70 на 30. Такой расклад: 70 будет поддерживать, 30, скорее всего, нет. Есть поправки, которые вызывают у некоторых наших граждан неприятие. Из-за этого они не готовы голосовать за все подряд. Но абсолютное большинство наших граждан все-таки считают, что те поправки, которые вносятся, я уже сказал, социальная сфера, дети, индексации, МРОД, человек труда, потом поправки, касающиеся природы, экологии, поправки, касающиеся территориальной целостности страны, поправки, касающиеся запрету для чиновников, судей и депутатов иметь счета за рубежом. В принципе, все эти поправки откликаются у наших граждан. Они надеются на то, что благодаря принятию этих поправок в Конституции
мы окончательно станем социальным государством, и изменения именно в этом направлении будут более значимые, более видимые для наших граждан. Константин Валерьевич, а эпидемиологическая ситуация, вот, которая сейчас складывается, она как-то влияет на способность, на голосование? Повлияет ли? Потому что вот в Москве и в Нижегородской области разрешено электронное голосование, а вот все остальные готовы ли прийти на участки? Знаете, мы задавали вопрос, насколько наши граждане считают безопасным голосование и меры, которые принимает власть для того, чтобы голосование было безопасным. В принципе, большинство, там 3/4 говорят о том, что мер достаточно вполне. Но какое-то количество наших граждан говорит, что нет. Там от 7 до 15% разные интерпретации, в зависимости от вопроса, говорят, что не очень достаточно. Но идет разъяснительная кампания. И, в принципе, на те вопросы, которые у наших граждан были по безопасности голосования, в принципе, по нашим данным, на основные вопросы ответ получен. И наши граждане говорят о том, что да, они очень поддерживают те меры, которые вводятся, ввели. Это в первую очередь относительно избирательной комиссии, относительно безопасности самих граждан, относительно социальной дистанции. То есть все, что наши Центр избирком и организаторы выборов сделали, исходя из опыта других уже стран и нашего предыдущего опыта, других стран, которые в пандемию как раз провели у себя выборы и достаточно успешно, без очевидных скачков эпидемиологических. Соответственно, наша власть это приняла, сделала правильные выводы. И мне кажется, что на сегодняшний день, по крайней мере, наши данные так показывают, что безопасность, которая действительно, вопрос безопасности важный для наших граждан в момент голосования, на него ответ получен. Спасибо большое, Константин Валерьевич, за информацию. До свидания. Я напомню, что с нами на связи был генеральный директор фонда ВЦИОМ Константин Абрамов, который помог нам увидеть картину мнения голосования россиян в целом. Что же думают о знаковом событии жители Якутии, узнали корреспонденты нашей программы. Я думаю про социальную направленность, что это хорошо, что принимает такую поправку Конституции, что будут индексироваться пенсии. Здравоохранение должно быть единым для всех, без разницы, что оно в Москве или в населенном пункте, каком-нибудь поселке отдаленном или деревне. Это нравится. Уже будет в Конституции закреплено понятия такие, как прожиточный минимум, минимальный размер оплаты труда. Это все равно как-то скажется и на наших проживающих. Хотелось, чтобы государство в дальнейшем поддерживало семьи с детьми, а также поддерживал наших отцов. Поправки, которые мы смотрим и слушаем, они действительно очень отражены, вся наша жизнь их отражена. И природоохрана, значит, и будущее наших детей, и даже в том, что наша история искажает. Мы вот это все рассмотрим, душа болит. Как вы видите, взгляды наших земляков оказались созвучны мнению большинства россиян. А главное, людям действительно интересны поправки, и они готовы голосовать. Чтобы голосование прошло хорошо, необходимо отладить работу участковых избирательных комиссий, обеспечить присутствие на них подготовленных наблюдателей, создать условия для надомного голосования. Как именно будет организовано голосование в нашей республике, спросим наших следующих экспертов. И первым мы подключаем Алексея Ефимова, председателя Центральной избирательной комиссии Якутии. Алексей Михайлович, здравствуйте. Здравствуйте, Ирина. Алексей Михайлович, голосование, которое сейчас началось, это не выборы, не референдум, а принципиально новый для страны формат. Чем общероссийское голосование отличается от знакомых нам выборов? Да, Ирина, вы совершенно правильно отметили, что предстоящее общероссийское голосование не подпадает под понятие ни выборов, ни референдумов. Российское избирательное законодательство, а именно базовый федеральный закон номер 67, который так и называется, об основных гарантиях избирательных прав граждан и права на участие в референдуме. И
Предстоящее же очень важное политическое событие, то есть общероссийское голосование по вопросу одобрения изменений Конституции Российской Федерации, не подпадает под законодательные понятия референдума и тем более выборов, и потому является уникальным. И в чем же отличие общероссийского голосования от выборов и референдума? Во-первых, как я уже отметил, это голосование не регулируется федеральным законом 67-м, а именно отдельно принятым 14 марта федеральным конституционным законом, а также регулируется указами президента Российской Федерации, а механизм, то есть процедура общероссийского голосования, регулируется отдельным нормативным актом, который называется «Порядок общероссийского голосования по вопросу одобрения изменений в Конституцию», который был утвержден постановлением Центризбиркома России 20 марта этого года. Во-вторых, есть существенные отличия и в процедуре организации. Например, при проведении общероссийского голосования гласность и прозрачность голосования обеспечивают наблюдатели от общественных палат регионов, а не от партий и общественных объединений, как это бывает при выборах. В-третьих, кроме того, все помнят, что при выборах и референдумах проводится предвыборная агитация, а в ходе общероссийского голосования понятие агитация не применяется. И в нынешнем случае может проводиться только информационно-просветительская деятельность, которая ведется силами волонтеров Конституции. Алексей Михайлович, в последнее время мои коллеги в СМИ очень много говорят и пишут о различных формах голосования, в том числе об электронном голосовании через интернет. Вот какие формы голосования будут доступны якутянам? Да, действительно, на общероссийском голосовании есть несколько способов голосования, но сразу скажу, что таким нововведением, как дистанционное электронное голосование, якутяне, как и подавляющее большинство россиян, пока не смогут воспользоваться. Так как по решению Центризбиркома России дистанционное электронное голосование при проведении этого голосования будет проводиться на территориях только двух регионов – города Москвы и Нижегородской области, участки для голосования в которых по технической оснащенности уже сегодня готовы провести дистанционное электронное голосование. А все остальные способы доступны для якутян. В первую очередь, это с учетом огромной территории и разбросанности расселения, для нас принципиально важное значение имеет досрочное голосование, прежде всего для удаленных территорий с затрудненным транспортным сообщением. И такое голосование уже идет. Проголосовали многие оленеводы, вахтовики, старатели, работники гидропостов и многие другое. Но в течение этого года раннее голосование на участках, то есть возможность голосовать не только в основной день голосования 1 июля, но и предшествующие 6 дней до этого, то есть с 25 июня с 8 часов утра до 8 часов вечера. Третье. Если голосуете не по месту прописки, то есть регистрации, до 21 июня можно было воспользоваться сервисом «Мобильный избиратель» на интернет-портале госуслуг или подать заявление территориальной или участковой избирательной комиссии, либо в МФЦ. Четвертое. Отдельно необходимо упомянуть и про голосование на дому. Оно также возможно с 25 июня. Чтобы записаться, надо обратиться в свою участковую комиссию и согласовать время посещения вашего места проживания членами комиссии. В принципе, заявки на домашнее голосование будут приниматься до 1 июля до 17 часов. Но, конечно, лучше это сделать заранее. Выбранный вами день голосования, к вам домой придут члены участковой комиссии с бюллетенем и переносным ящиком для голосования. Отмечу, что домашнее голосование будет проведено бесконтактным способом, позволяющим предотвратить риски инфицирования. Еще один способ – голосование в основной день голосования, то есть 1 июля на участке.
Это традиционное голосование. Участки будут работать, как я уже говорил, с 8 до 8 вечера. И прийти на участок нужно с паспортом. Всех участников голосования там также обеспечат средствами индивидуальной защиты. При каких условиях голосование будет считаться состоявшимся, а поправки принятыми? Так, здесь есть один строгий критерий. В соответствии с законодательством Центризбирком России определяет итоги и результаты голосования. Конституционные изменения будут считаться одобренными, если за них проголосовало более 50% от всех граждан, принявших участие в голосовании. Если за изменения в Конституции Российской Федерации проголосовало менее половины граждан, принявших участие в общероссийском голосовании, такие изменения не считаются одобренными и поправки не вступают в силу. Спасибо, Алексей Михайлович. Уже были упомянуты волонтеры Конституции. Добровольцы взяли на себя важную часть работы по подготовке к голосованию. На связи с нашей студией координатор республиканского штаба общероссийского проекта «Волонтеры Конституции» Валентина Сметанина. Валентина, здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, по каким направлениям волонтеры Конституции работали последние несколько месяцев? Добрый день. Хотелось бы начать с февраля месяца рассказ. С февраля по март мы набирали добровольцев в ряды проекта «Волонтеры Конституции». Но в связи с эпидемиологической ситуацией мы приостановили нашу деятельность, и наши волонтеры были вовлечены в общероссийскую акцию взаимопомощи пожилым гражданам «Мы вместе». Мы помогали нашим бабушкам и дедушкам. Мы занимались бесплатной доставкой продуктов первой необходимости и лекарств. Также мы за них оплачивали услуги за ЖКХ, выгуливали собак, выносили мусор. И сейчас с 1 июня возобновили работу волонтеров Конституции. С 1 июня мы прошли наши добровольцы, также мы набрали еще и новичков. Все они прошли специальное онлайн-обучение, также инструктаж, все наши волонтеры экипированы. Хочу сказать, что по всей республике наших добровольцев насчитывается более 1000 человек. А по каким направлениям работа идет сейчас, в неделю голосования? Что делают волонтеры? Первое направление – это обзвон пожилых граждан, то есть у волонтера есть чек-лист по обзвону. Мы уже собрали достаточное количество заявок людей, которые хотят проголосовать на дому, и эти списки мы напрямую направляем по УИКам. Второе направление – это работа в инфоточках. Инфоточки. По всей республике насчитывается более 70 инфоточек. Наши волонтеры занимаются информированием граждан о днях проведения голосования, какие поправки будут внесены, если за какие изменения в поправках планируются. Также они раздают газеты, наклейки и проводят акции. И третье направление, которое стартовалось 25 июня, это оказание помощи людям с ограниченными возможностями здоровья и пожилым гражданам в местах проведения голосования. Спасибо, Валентина. А теперь разберемся с тем, как будет организован контроль законности всех процедур, связанных с голосованием. Спросим об этом заместителя председателя Общественной палаты нашей республики Валентину Кириллину. Валентина Ивановна, здравствуйте. Добрый день. Как на этот раз организована работа наблюдателей? В чем отличие от предыдущих кампаний? Действительно, работа общественных наблюдателей в этом году намного усложнилась. Мы все понимаем, в какой ситуации сегодня проводится эта работа. И тот срок, в течение которого общественные наблюдатели будут находиться в участковых избирательных комиссиях и проводить общественный контроль за процедурой общероссийского голосования, конечно, он тоже налагает свои отпечатки. Потому что в течение 7 дней, это с 25 по 30 июня, и в основной день голосования 1 июля, конечно же,
небольшому количеству общественных наблюдателей в участковых избирательных комиссиях это будет и физически сложно. И потому мы в Общественной палате разработали свои рекомендации по квотированию общественных наблюдателей, исходя из численности избирателей в каждой участковой избирательной комиссии. Если, например, возьмем город Якутск, где в участковой избирательной комиссии в списках значится более 3000 человек, там, конечно, нам понадобится не 2-3 общественных наблюдателя, а где-то не меньше 6, потому что там будут несколько выездных урн для голосования на дому, и туда обязательно должны принимать участие общественные наблюдатели, и в то же время в самой участковой избирательной комиссии тоже должны находиться общественные наблюдатели. Валентина Ивановна, я знаю, что в некоторых регионах Сибири наблюдателей на голосовании будет в несколько раз больше, чем это обычно бывает на выборах. А сколько наблюдателей требуется нашей республике и сколько сейчас их? Действительно, во многих регионах, где наибольшая численность принимающих участие в голосовании, там, конечно же, очень большая необходимость в численности общественных наблюдателей. И то в нашей республике тоже, где более 800 участковых избирательных комиссий с временными избирательными участковыми комиссиями, то, конечно, тоже мы считаем, если на предыдущих выборах где-то у нас было около 1500 общественных наблюдателей, то в этом году мы работаем, где-то должны набрать более около 3500 общественных наблюдателей по всей республике. И на данный момент, на данное время у нас в списках значится 3003 общественных наблюдателя. И по решению Общественной палаты Российской Федерации продлены сроки формирования Института общественных наблюдателей вплоть по 29 июня. Так что у нас еще время есть для того, чтобы, скажем, полностью обеспечить общественный контроль во всех участковых избирательных комиссиях. Отличаются ли чем-то требования к наблюдателям сейчас по сравнению с выборами? Конечно же, отличие основное то, что голосование проходит в условиях распространения коронавирусной инфекции. И в связи с этим обеспечение охраны здоровья и голосующих, и самих общественных наблюдателей, и, конечно же, членов участковых избирательных комиссий налагает определенные, скажем, дополнительные функции к деятельности наших общественных наблюдателей. Они должны проследить, чтобы при входе в участковую избирательную комиссию каждый голосующий был бы обеспечен средствами индивидуальной защиты, но и, само собой, и наши общественные наблюдатели тоже должны быть обеспечены средствами индивидуальной защиты. Мы буквально перед этой передачей посмотрели подготовку и вообще проведение голосования в нескольких участковых избирательных комиссиях города Якутска и убедились в том, что все требования, которые были определены и утверждены Роспотребнадзором к участковым избирательным комиссиям, они соблюдены, и при входе все необходимые и маска, и перчатка, и санитайзер, и контроль температуры каждого голосующего, все это организовано. И считаем, что в этом вопросе тоже функции наших общественных наблюдателей тоже расширились. А что делать простым гражданам, если вдруг они заметили что-то подозрительное на участке? Кому они должны сообщить об увиденном? В первую очередь, они могут обратиться к нашим общественным наблюдателям, которые находятся в конкретной участковой избирательной комиссии. Во-вторых, они могут обратиться, позвонив к нам на нашу горячую линию по телефонам 508-373, 508-374. Этот телефон у нас работает уже в течение месяца, и по 1 июля полностью этот телефон будет работать. Если посмотреть по первому дню голосования, то на сегодняшний день на эти два телефона поступило тоже достаточное количество звонков. Это говорит о том, что жители нашей республики готовы к голосованию, и есть конкретные вопросы, которые которыми они озадачены, их интересуют. И, конечно, мы стараемся полностью ответить на все вопросы, которые поступают к нам. И надо сказать о том, что
в день основного голосования, 1 июля, в Общественной палате республики будет работать мобильная группа, которая по таким, скажем, информациям, сигналам, которые поступят и от обычных граждан, и вообще и от наших общественных наблюдателей по каким-то нарушениям или проблемам, будут выезжать и на месте помогать решению конкретных, скажем, вопросов. И мы ждем по этим нашим телефонам, пожалуйста, звоните, обращайтесь, и мы готовы все дни голосования ответить на все вопросы, проконсультировать, ну и, конечно же, оказать помощь. Спасибо, Валентина Ивановна. Теперь наши зрители знают, какие им доступны способы проголосовать, куда обращаться за помощью, чтобы проголосовать на дому, и как будет вестись контроль за соблюдением всех процедур. Итак, мы уже знаем о том, что стартовавшее голосование по поправкам в Конституцию вызывает высокий интерес у жителей Якутии, как и у жителей других регионов России. Различные аспекты его организации проработаны с привлечением общественников и волонтеров. Обсудим подробнее политические особенности голосования. На связь со студией выходит политконсультант, эксперт Российской ассоциации по связям с общественностью Алена Август. Здравствуйте, Алена. Добрый день. Недавно вы анализировали организацию голосования в Якутии как в самом большом регионе России. Что можете сказать о его особенностях? Ну, вы знаете, мне кажется, это вообще самая огромная работа среди всех российских регионов, потому что 5-я часть России – это Якутия, у вас очень много труднодоступных территорий, и замечательно, что, как мне кажется, очень грамотно и четко организован был процесс голосования в сроки до 25 числа, потому что и самолеты, и вертолеты, и на чем только там не доезжали к людям, потому что очень важно в этом голосовании действительно собрать мнение каждого, кто готов их высказать. Поэтому работа идет четко, насколько мы можем судить. Сегодня люди уже могут проголосовать там, где они живут, и надеюсь, что все пройдет замечательно. Алена, эксперты и политологи в том числе высказывают опасения, что из-за того, что пандемия не до конца закончилась, может снизиться явка. Вот как вы считаете, этот количественный фактор скажется на качестве? Но вы знаете, явка не является самоцелью ни вообще на выборах, ни тем более на общероссийском голосовании, потому что суть не в этом. Возможно, кто-то предпочтет остаться дома, но ЦИК предложил приемлемый способ и этим людям свой голос отдать. Возможно, кто-то болеет. Есть такие люди, во многих территориях еще не снят режим самоизоляции, но и к ним при их желании члены избирательной комиссии могут дойти. У нас есть средства защиты, у нас есть способ никого не заразить, и я думаю, что это будет использовано. Если явка и чуть-чуть снизится, но это будут незначительные цифры, чем то, что могло бы быть без пандемии, которой мы, в принципе, никто не ждал. Вопрос на самом деле в другом. Вопрос в том, что нет никаких заранее каких-то назначенных или определенных цифр явки, без которых общероссийское голосование не состоялось бы. Вопрос только в одном. Всем людям дать возможность проголосовать, чтобы они могли выразить свое мнение. И, собственно, результат, он достаточно просто считается в этом голосовании. Если большинство за, больше 50%, значит, голосование будет за. Вот и, собственно, очень простая математика. Спасибо большое, Алена, за ваше пояснение. До свидания. Всего доброго, до свидания. Удачи, Якутии. Благодаря нашим экспертам мы сегодня узнали, как будет организовано одно из важнейших общественно-политических мероприятий последних десятилетий. И хотя пандемия внесла свои коррективы в процесс волеизъявления, голосование началось уверенно. Как проголосовало большинство, мы узнаем уже на следующей неделе. Но уже сейчас достигнут не менее важный результат. Это проявленная гражданами активность, это неравнодушие к развитию республики и страны. С вами была программа «Честный разговор» и я, ее ведущая Ирина Ефимова. Берегите друг друга и будьте здоровы. До свидания.